Здравствуйте, дорогие мои творческие друзья! С вами Хио, и сегодня мы будем шить весенний тренч для кукол. Для него ткань у меня это тонкая плащевка, вот такого яркого солнечного цвета. За основу возьму классический фасон тренча. Выкраиваем детали, добавляя 5 мм на швы. Начнем с деталей спинки. Вот этот разрез пальто называется шлица, его будем обрабатывать отдельно. Сначала загибаем припуск, и чтобы он никуда не делся, я немного зафиксирую его парой капель моего любимого клея. Но лучше, конечно, воспользоваться специальным клеем для ткани. Или, как напомнила моя подписчица, специальной клейкой-паутинкой. Загибаем шлицу еще раз к срединному срезу. Делаем то же самое и на другой части. Теперь сшиваем обе половинки спинки до начала шлицы. А по краю шлицы делаем пару стежков под небольшим углом. Так как я хочу сделать тонкое пальто, подкладки на нем не будет. Поэтому все некрасивые припуски я буду обрабатывать закрытым швом и декоративной отстрочкой. С одной из сторон осторожно срезаю припуск максимально близко к шву. Другой припуск загибаю к отрезанному до самого шва. Затем загибаю все это, сложив уже по самому шву. И теперь по срединному шву и шлице проложу отстрочку белой нитью. Получается вот такой аккуратный рубчик, без торчащих и распускающихся краев. Далее берем деталь кокетки, подгибаем нижний край и прошиваем его контрастной нитью. Также обрабатываем и манжеты рукавов. Теперь берем деталь полочки и для начала подгибаем и фиксируем припуск с прямого края. Затем складываем деталь пополам, совмещая вершины воротника. И прошиваем по верхней линии. И у нас получается полочка с подбортом. Подрезаем припуски и выворачиваем. Подборт я также отстрочу. Далее берем воротник, складываем его пополам вдоль, изнанкой наружу. И сшиваем боковые прямые срезы. Подрезаем припуски. Срезаем уголки и выворачиваем на лицевую сторону. И чтобы он держал форму, я также отстрочу его по верхним краям. Теперь берем деталь спинки и накладываем на нее верхнюю часть кокетки, совмещая по горловине и срезом рукавов. Накладываем сверху рукава вот таким образом. На выкройке соответствующими черточками отмечена передняя и задняя сторона рукавов. И сшиваем рукава, кокетку и спинку вместе.
С другой стороны рукава пришиваем полочку. Делаем все то же самое и с другим рукавом. Заметьте, кокетку пришиваем только по линии проймы. Она остается свободным кармашком. Теперь закрою сделанные швы так же, как и срединные на спинке. Буду загибать припуски на сторону рукава. Срезаю нижние припуски, оставляю только верхний. Загибаю его ко шву, а затем загибаю еще раз. После этого прошью эти подгибы контрастной отстрочкой по лицевой стороне. Конечно же, вместо контрастной вы можете взять любую нить в тон вашей ткани. Теперь берем воротник, совмещаем его центр с серединой спинки и пришиваем от одного подборта до другого. Подворачиваю и закрываю нижний край. И теперь уголки воротника я пришью к подборту оставшейся контрастной нитью до шва проймы. А дальше, имитируя машинную строчку, подошью такой же нитью весь оставшийся край воротника. Теперь оформим рукава. Берем деталь погона, загибаем и фиксируем припуски по длине. А затем подгибаем края к центру. Можно оставить и так, но я сделаю всю ту же белую отстрочку по краям. Намечаем место для погон. И пришиваем их вот таким образом. Затем сгибаем у шва и пришиваем другой конец ближе к линии воротника, чтобы образовалась петля. Берем деталь ремня манжета и сгибаем его вдоль на 3 части. Его я также украшу декоративной отстрочкой. Из обрезков ткани выкраиваю маленькие шлевки по 5 мм шириной и длиной примерно 1 см. И складываю их пополам. Намечаем место для шлевок и пришиваем их так же, как и погоны. Проверяя, проходит ли в них наш ремень. Делаем по 2 шлевки на каждом рукаве. Берем ремень. Я украшу его вот такой маленькой пряжкой. Их я покупаю в физическом магазине швейной фурнитуры, поэтому не смогу оставить ссылку. Но ее можно заменить и 2 колечками или скрутить самим из проволоки. Продеваю ремень в пряжку. А затем вставляю его в шлевки. Делаю все то же самое и на другом рукаве.
Теперь кармашки. Срезаю уголки и подгибаю к изнанке все припуски. Они у меня тоже будут с белой отстрочкой по периметру. Ну а сначала сделаю двойную верхнюю отстрочку. А теперь пришиваю карман к полочке за 3 оставшихся края. Не забываю и про второй карман. Ну а теперь сшиваем передние и задние части тренча по боковому срезу вместе с рукавом. Эти швы я обрабатываю и отстрачиваю так же, как и предыдущие. И после этого подгибаем и отстрачиваем подол. Теперь берем пояс и, сложив его втрое, фиксируем подгибы. Для него я возьму пряжку покрупнее, но в этом случае мне не нужно острие, я просто уберу его кусачками. Продеваем пояс в пряжку и фиксируем край. На самом тренче можно пришить шлёвки и для него, по бокам и на спинке, но их положение лучше отмерять по самой кукле. И в конце нужно пришить 10 пуговок в 2 ряда. У меня на эту роль отлично подойдут полусферы для маникюра. Ну а в качестве настоящей застежки я возьму кнопки. Вот эти маленькие довольно хрупкие. Для Барби можно взять и побольше, например, вот такие для нижнего белья. Их я пришью на внутренние части запаха. И вот такой солнечный весенний тренч у меня получился. А свои работы по моим мастер-классам выкладывайте в Instagram с хэштегом HyoDollCraft. Надеюсь, это видео вам понравилось и оно было для вас полезным. Ставьте лайк, пишите комментарии и подписывайтесь на мой канал. А если вы хотите, чтобы видео выходили чаще, рассмотрите возможность поддержать меня на Patreon. Бесконечного вам вдохновения и до новых встреч!